Добрый день, зрители канала АНБ Недвижимость. С вами Алексей Галкин. И сегодня я веду свою съемку из деревни Загорье Солнечногорского района Московской области. Давайте посмотрим. Деревня Загорье находится в непосредственной близости от города Солнечногорска. Рядом находится озеро Сенеж. Земли населенных пунктов, соответственно, возможна прописка. Очень живописное место. Деревня находится на холме. Красивый вид на озеро. Проехать сюда можно разными способами, как отсюда, так и отсюда. Ну, давайте о дороге я вам потом расскажу. Сейчас я вам покажу то, что мы собираемся вам предложить. Предложить вам собираемся жилой дом. Сейчас мы его пока не совсем видим. Видим чуть попозже. Вот он, крыша его видна. Не очень оригинальный заезд. То есть здесь как бы так тесно все построено. И, соответственно, вот заезд к дому. Вот он, заезд. Вот это ворота. Электрический ящик. Вот смотрите. Вот сбетонированный заезд. Мы с вами заехали. И вот то, что находится справа и слева дома, это к нашему дому не относится. К нашему дому относится вот только вот небольшая узкая полоса, которая вот ведет вот вдоль дорожки. Буквально метров 5 вот от этих столбиков. И вот до окончания ворот, и вот буквально вот до того забора, где сосна растет небольшая. Вот это все наша территория, такая узкая. Ну, специально для того, чтобы можно было заехать и подойти к дому. Давайте посмотрим дальше. Вот здесь забора у нас нет, но граница у нас идет вот где-то вот, видите, коричневый забор. И здесь вот по эти столбики. Вот, идем мы по бетонной дорожке и сейчас подойдем к дому. Границы я уже вам обозначил. Вот смотрите, вот так и вот до ворот. Это граница нашего участка. И здесь вот опять же по эти вот серые столбики. Подошли мы к дому, сразу же видим, что у нас здесь находится скважина, оборудован кессон, вода заведена в дом по-зимнему. Также есть летний водопровод, вот он выведен на улицу. На зиму он перекрывается, чтобы не замерзала вода. Участок у нас небольшой, чуть больше 5 соток, квадратной формы, прямой, квадратный, ровный, прямой участок. Давайте пройдемте вокруг дома, посмотрим. Сосны растут на участке. Вот у нас сам дом. Дом достаточно большой, 6 на 8, с террасой. Так что вполне пригоден для постоянной жизни. Места много. Давайте обойдем вокруг. Вот официально граница у нас участка проходит вот где-то вот по вот так вот. Вот здесь вот по этой куче дров. И вот там за сосной буквально пару метров это тоже будет граница вокруг дома. Вот, сосна это еще растет на нашем участке. Кому не нужно много земли, то это самое оно. Вот. Мы находимся за домом. Вот наш дом. С другой стороны. Вот это тоже наша земля. Вот по те вот зеленые кустики. Там тоже забор проходит. Сейчас мы подойдем, посмотрим.
видите, ленточный фундамент. Также здесь находится рядом с домом септик. Септик у нас там порядка 5 колец, глубокий. Сразу скажу, что земля здесь изобилует песком, так что уходит часть воды из септика, уходит в землю. Также вот смотрите, вот граница. Вот с этой стороны дома. Вот идет граница. Дом у нас оформлен как жилой. Соответственно, возможно прописка. Постоянное место жительства. Вот мы дошли до края. Очередной край участка. Вот этот угол, вот этот ящик, это на нашем участке. И вот сетка рабица ведь идет дальше, это уже другой участок. Вот опять сосна, это на нашем участке. Вот так вот у нас дом выглядит. Опять же, с другой стороны. Ну, участок небольшой, так что, можно сказать, мы его полностью посмотрели. Давайте теперь посмотрим, что у нас представляет из себя дом. Видите, труба, о ней потом покажу вам как раз печку, из которой выходит эта труба. Ну, заходим в дом. Такой уютный небольшой тамбур, который обязательно в домах для зимнего проживания. Вот здесь у нас раздевалка. Как бы все можно оборудовать. Вот потолки очень высокие, что немаловажно. Вот. Заходим в дом. И вот что мы видим. Вот такой у нас уютный первый этаж. Вот сама печь, которой можно топить. Сразу скажу, что отопление здесь не только печное. Здесь организовано отличное, ну, классическое отопление батарейное. Вот. Вода разведена, батареи разведены по всему дому. Ну, давайте начнем с санузла. Я вам сейчас все расскажу. Вот смотрите, как обычно, туалет, накопительный бачок расширительный. Вот стоит у нас электрокотел, который нагревает в антифриз системе. Ну вот батареи, которые разведены по всему дому. Умывальник, душевая кабина. Вот. Горячую воду сейчас отключили на данный момент. Ну, потому что сейчас на данный момент в доме никто не живет. И мы сюда специально приехали, чтобы это все посмотреть и показать вам. Но все работает. То есть, кто заинтересуется, может приехать. Мы все подключим, запустим воду. Она будет в этом бойлере нагреваться. Холодная вода есть, все работает. Вот, как бы видели, что со скважины вода идет в дом. Здесь также оборудован дополнительный кессон. Темновато. Вот, там у нас вот вода со скважины заведена глубоко в земле. Здесь всегда плюсовая температура, ничего не замерзает. Также можно с помощью этих вентилей поднимать давление в системе, если она немножко упадет. Ну, все технические вопросы, как бы это все потом, все тонкости. Вот электрический щиток, стоят автоматы на освещении, на розетке, и входной автомат, также стоит автоматик на электрический котел. Ну, возвращаемся мы обратно в дом. Вот такая небольшая уютная кухня в комнате. Опять же, вода здесь везде есть, заведена. Вот. Еще раз посмотрим комнату. Вот она комната. Видите, здесь какая большая батарея.
Отопление включено, батареи теплые. И очень быстро здесь будет тепло, если потопить чуть-чуть. Так, дальше вернемся, посмотрим, какие здесь еще есть комнаты. И есть две одинаковые небольшие комнаты, спальни 3 на 3. Опять же, вот батареи разведены. Такая комната. Ну, сейчас здесь никто не живет, поэтому видите, что обстановка нежилая. Вот мебель разобранная. Тут, ну, везде стоят стеклопакеты. Хорошие стеклопакеты с москитками. Межкомнатные двери. И еще одна такая же комната. Она вот сейчас как под склад используется. Ну, опять же, 3 на 3. А аналогично симметричная комната. Вот. На полу у нас так, вот смотрите. Здесь у нас планируется лестница. То есть вот здесь будет заход и лестница на второй этаж. Второй этаж сейчас не отделан. Это дело будущего. Вот даже уже специальные вот как вот подставки под лестницу уже здесь есть. Так что вот здесь она будет ломаная и уходить на второй этаж. Что можно сделать на второй этаж у нас очень большой. Одна большая комната. Если там сделать будет много места. Так что тот, кто захочет приобрести этот дом, ему будет тут в интерес поработать дальше, чтобы создать себе такой двухэтажный особнячок. Ну, на этом наша экскурсия заканчивается. Что касается дома и участка, дорогу я вам покажу потом. Еще раз вам вот пробежимся, все покажу. Вот, пожалуйста. Все есть, все работает. Комната большая. Большой холл такой и 2 спальни. Ну, еще второй этаж, который вот надо будет делать. Дорогу я вам покажу потом. На этом наша экскурсия заканчивается. С вами был Алексей Галкин. Добро пожаловать в агентство недвижимости АНБ. Пользуйтесь услугами проверенных риэлторов, состоящих в гильдии риэлторов России. До новых встреч, друзья. Пока-пока. Небольшой бонус к уже показанному фильму о деревне Загорье и о дому, который мы здесь вам предлагаем. Вот мы на этой улице. Улица Загорье, деревня Загорье. Вообще улица называется Дружная, но почему-то на заборах ее не пишут. Вот там наш домик, вот я уже показывал, вот мы поэтому зашли, заехали. Теперь мы едем вот по улочке, она здесь узенькая, ну здесь полно таких улиц в этой деревне, поскольку такая застройка. Вот. Очень хорошее место, значит, очень живописное. Люди здесь, наверное, тут им очень приятно жить. Вот эти здесь вокруг много домов и домиков. Еще раз скажу, что это деревня, земля населенных пунктов. Люди здесь живут постоянно, с пропиской. Так вот. Все очень-очень красиво. Это небольшая пробочка. Продолжаем нашу экскурсию. Вот она, наша улочка. Через год здесь обещают провести газ по программе губернатора и президента нашего. Так что будет все газифицировано. И смотрите, вот мы специально поехали в эту сторону, хотя можно было выехать и с другой стороны, чтобы посмотреть. Я вам тут хочу показать. Смотрите, какой прекрасный вид открывается.
такой вот вид. Озеро с островами там. Сейчас не очень хорошая погода, дождливая, поскольку, ну вот видите, и видно из-за этого не очень хорошо. Там вот за забором, видите, огромное озеро. Это у нас рыбхоз Солнечногорский. Так что рыбалка вам обеспечена. Красота здесь неописуемая вокруг. Сплошные водоемы, река Сестра протекает. Бездонное озеро недалеко находится. Очень историческое озеро, которое многие знают. Также Толстяковский карьер, который используется как пляж. Туда многие приезжают купаться. Очень там хорошая вода, рыбалка, родники бьют. Ну и вокруг много лесов, грибных лесов, где люди отдыхают, собирают грибы. Так, такой у нас поселок. Видите, асфальтированная дорога пошла. Вот туда она дальше пошла дорога, как раз на берег будет идти береговая такая улица, прям вдоль озера. Ну, те, кто приедет посмотреть, я вам покажу, очень красиво. Ну, я вам показываю самую короткую дорогу, как отсюда выехать. Выехали мы на асфальтированную улицу. Сами видите, здесь, смотрите, есть и еще старые дома, вот такие остались. Вот видите, тут деревня-то была давно, потом она разрослась. Вот видите, мы как раз в центр старой деревни попали. И вокруг построены коттеджи, большие дома. Ну, видите, соседствуют со старенькими домами. Красивая местность, хорошие дороги. На машине доехать очень удобно, дорога везде отличная, везде асфальтированная. Пенсионеры гуляют с палочками. Люди живут полной жизнью. Ну, престижное очень место, сюда многие хотят попасть, чтобы здесь жить. Вроде как бы почти в городе, но и за городом. Город здесь находится буквально вот в километре. Мы сейчас к нему приедем. Очередная, так сказать, долина нищих. Активно застраиваемая. Но места здесь заповедные. Озеро Сенеж. Это жемчужина Московской области. Мы практически уже доехали до Тимновского шоссе, где у нас начинается озеро, как раз дамба. И непосредственно близко сам город Солнечногорск. Ну, налево у нас будет воинская часть Тимновская, городок Тимново. Вот видите, дамба, озеро.
А направо мы поворачиваем в город Солнечногорск и к Ленинградскому шоссе к выезду. Вот смотрите, какое озеро у нас. Огромное озеро, даже краев не видно. Ну, не видно, потому что сейчас туман, такая морось, осень, ноябрь, снега еще нет, плюсовая температура, что характерно для последних лет в нашей полосе. Дом художника, дом творчества и отдыха художников. Такой еще давно этот дом существует, а вокруг тут разрослось очень много всяких пансионатов, ресторанов и мест отдыха. Вот автобус, смотрите, автобус идет до Тимного военного городка. На этом автобусе можно доехать до нашего Загорья, ну дальше пешочком. Также здесь ходят маршрутки многочисленные, хорошая транспортная доступность. Автобусы идут до вокзала, до автовокзала, где находится железнодорожный вокзал, и там на «Ласточке», пожалуйста, можно доехать очень быстро до Москвы, Зеленограда, ну и так далее. Ходят также электрички по всем остановкам, льготные, пожалуйста. Автобусы, 440 автобус ходит до ближайшего метро города Москвы, город Москва. Какие красоты вокруг. Мы уже практически в черте города Солнечногорск. Дорога здесь Тимновское шоссе. Дорога ведет вдоль озера, огибает полностью озеро. Очень живописная дорога, везде рыбаки на дамбе. В любую погоду, как мне кажется, и зимой подледный лов здесь тоже практикуется. Еще раз видите, что другого берега здесь не видно, но это из-за погоды, хотя озеро очень большое. Механический завод Солнечногорский, где шьют всем известные парашюты на всю страну. Парашюты, палатки, туристическое снаряжение. Также воздушные шары делают. Ну, мы доехали уже до Ленинградского шоссе. Вот перекресток. Полноценный перекресток. Прямо если мы поедем, мы выйдем на Пятницкое шоссе. Налево Клин, Тверь, Петербург. Направо Москва. Все, это мы уже в городе Солнечногорск. Ждем зеленого светофора. Ну, на этом будем нашу экскурсию заканчивать. Еще раз говорю вам пока-пока. С вами был Алексей Галкин. До новых встреч.